давай. А подпрыгивай, давай мы тебя. А вот так. Обещание для Плюха. Давай, Плюха. Опа. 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 Ай, хорошо. На, Люба, держи. Нет, ты пускай подпрыгивает, зарабатывает корм. Сами скажи про я, что я. Опа, сейчас он. Оп, вот он, я скажи, держи. Он даже с кошкой тут какой-то дружит, Виталик. Ага, она у него, она тут кормится рыбкой. Ой, красавец. Сейчас нету, держи. Тоже кошки нету. Лариса, а если на площадку, чтобы потом он свой плюх исполнил? А, давай на площадку. Оп. Опа. Ой. Еще говорят, плохо видят. Да, плохо видят. Да. Опа. Только дураки могут сказать такое. А теперь давай вот сюда. Мэйстрик. Опа. Оп. Люба, держи. Ты же очень меня красивая, у меня красивая. Пошел, ты красавец. Молодец, молодец. Молодец, Майя. А я ему просто рассету брала же. Это сыр. Ты знаешь, он с таким удовольствием ее купил. А она же большая, ага. Я погреть брала. Погреть у меня там хорошо. Что тут морская, он морской в основном. Смотри, идет туда. Не кормят туда. Сейчас я пошла. Нет, еще одна есть. Опа, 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 опа. Все, мой хороший. На лету ловит. Опа. Молодец. Молодец, молодец. Все, всю рыбку. Да. Маловато было немножко, да? А я тогда 2 килограмма взяла, и он их как мгновение. Одну кошку, а остальное...